ожерелье, диадема. Ты оказался тряпкой, я жалею, что хотела быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой, быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду, по-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Это время и... Это время... Это время и... У тебя не все в порядке с языком твоего тела. Сломанная лапка, ожерелье, диадема. И никогда нам не быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой, быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду, по-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. В наше время парни стали слабенькими на мужчин пародиями. Всех пока не потеряли, мы должны все по местам расставить. Погнали! Уровень, каждый день мужчин меньше все. Дура ведь, некому поплакаться в плечо. Будет ведь офигенная проблема. Сломанная лапка, ожерелье, диадема. Почему им всем везет? Он и я на Мерсе в кино везет. Платье с плеча сползет немножко, и она к нему ползет, как кошка. Хоть раз бы так у нас было с тобой, я с удовольствием сыграла в эту роль. Давай с тобой договоримся про пароль. Ты меня не тролль, Ты меня не тролль тоже. Ты меня не тролль. по-любому я с тобой не буду, по-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Это время и... Это время... Это время и... Это время... Это время и... Это время и... Это время... Это время и... Сломанная лапка, ожерелье, диадема. Ты оказался тряпкой, я жалею, что хотела быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой, быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду, по-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Это время и... Это время... Это время и... У тебя не все в порядке с языком твоего тела. Сломанная лапка, ожерелье, диадема. И никогда нам не быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой, быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду, по-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль, ты меня не тролль, ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. В наше время парни
стали слабенькими на мужчин пародиями. Всех пока не потеряли, мы должны все по местам расставить. Погнали! Уровень, каждый день мужчин меньше все. Дуровень, некому поплакаться в плечо. Будет ведь офигенная проблема. Сломанная лапка, ожерелье, диадема. Почему им всем везет? Он ее на Мерсе в кино везет. Платье с плеча сползет немножко, и она к нему ползет, как кошка. Вот раз бы так у нас было с тобой, я с удовольствием сыграла в эту роль. Давай с тобой договоримся про пароль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль тоже. Ты меня не тролль. По-любому я с тобой не буду. По-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга. Полупринц или полукороль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Это время и... Это время... Это время и... Это время... Это время и... Это время и... Это время... Это время и... Сломанная лапка, ожерелье, диадема. Ты оказался тряпкой, я жалею, что хотела быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. Быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду. По-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга. Полупринц или полукороль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Это время и... Это время... Это время и... У тебя не все в порядке с языком твоего тела. Сломанная лапка, ожерелье, диадема. И никогда нам не быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой, быть с тобой, быть с тобой. Никогда нам не быть с тобой. По-любому я с тобой не буду. По-любому я не буду с тобой. Полюбила в полумраке я друга. Полупринц или полукороль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль. В наше время парни стали слабенькими на мужчин пародиями. Всех пока не потеряли, мы должны все по местам расставить. Погнали! Уровень, каждый день мужчин меньше все. Дуровень, некому поплакаться в плечо. Будет ведь офигенная проблема. Сломанная лапка, ожерелье, диадема.